Людмила Кичигина, Анне Ахматовой. «Все мне чаще снится, все нежнее», читает Павел Бесинин. «Все мне чаще снится, все нежнее, родина, церквушка на горе, где березки в мае зеленее, под ветрами в утренней заре. Там бежала ноги мои босы и руками прогоняла ночь, да с разбега в утренние росы все печали уходили прочь. По тропинке, где река блестела, танцем был истоптан весь песок, а вокруг вдали заря алела и светился каждый колосок. Мне все чаще снится и нежнее детство беззаботное мое. Знаю я, что всех тебе нужнее, слушая дыхание твое.